Par ce qu'on appelle une bamboo bee, c'est-à-dire une énorme abeille, une sorte de gros bourdon, qui va ici, qui va être porté par ce label-là, qui est très très solide et très costaud. Который вот на центральной этой части цветка, он очень такой плотненький, да, вот на нее приземлится шмель. Et là, quand vous regardez bien, on voit deux yeux et deux bras et deux ailes. Et donc c'est un peu comme почему шмель увидел, почему шмель будет привлечен? Потому что, видите, там будто есть две глазки и рожки. Et elle demande si les crèmes sont faits, les produits sont faits avec la fleur ou bien avec les racines aussi. Non, c'est une bonne question. Pour la Vanda coerulea, la partie qui est utilisée est la tige centrale. Кстати, вот он говорит, что из ванды берется для крема центральная часть, это ствол. La plante est récoltée. Nous avons un centre de production en Thaïlande, sur des fermes biologiques, sans pesticides et sans fertilisants. Биологически чистые фермы в Таиланде. На самом деле, дендробиум это из орхидариума, а две ванды для крема выращиваются на севере Таиланда. Ванда, Таиланд и Golden Orchid, c'est только золотая орхидея выращивается в Юнане, которая пойдет для крема. А сырье для крема, вот Ванда Церуле и Ванда Терес, это биофермы экологически чистые на юге Таиланда, на севере Таиланда. On coupe ici, donc la récolte se fait, cette partie-là de la tige. Вот здесь мы разрезаем. Et au moment de la floraison, c'est à ce moment-là où la plante va sécréter un certain nombre de principes actifs pour protéger ses fleurs. Et donc elle va être riche en certains composants qui nous intéressent. Почему мы именно в момент цветения будем разрезать эту часть? Потому что именно когда цветок цветет, орхидея хочет максимально защитить лепестки во время цветения. Именно тогда она начинает обогащаться вот этими фитолексинами, этими молекулами. Именно в момент вот этого защиты лепестка во время цветения. La récolte, on va récolter peut-être la 7e ou 8e année, c'est-à-dire qu'il faut que l'orchidée soit suffisamment mûre et adulte, et donc c'est très long. La première récolte peut avoir lieu uniquement après 7 ou 8 ans. Первый сбор сырья с орхидеей, да, то есть первый раз, когда будем использовать, орхидея должна по меньшей мере прожить 7-8 лет, потому что если это очень молодое растение, но для нас неинтересно, она должна быть более зрелой и уже более насыщенной вот этими биологическими, вот этими активными ингредиентами. Поэтому мы долго очень ждем, вот мы ее привили, 7 лет мы прождали, только тогда мы можем срезать цветок для сырья. La Vanda n'est pas sacrifiée, elle ne va pas mourir, et on va pouvoir la récolter 4 années plus tard, une deuxième récolte. Но при этом мы не убиваем цветок, и получается то, что ту часть, которую мы оставляем, через 4 года мы сможем снова с нее снять вот это вот следующее поколение для сырья. Beaucoup de patience, hein, ici avec elle demande énormément de patience.